Дальше! Главное положение! Поехали! Бежали, бежали! Дальше, смотри! Сразу сбирай! Держать! Назад! Поднять! Сзади сбегай! Дай бить! Собрали 9-1! Лево! Нет, там не показалось. Не показалось, что он рукой. Право, сзади, право! Хорошо, парни, сделай! Не встречай! Хорош! Счет 1-1. Дайте бить! Хорошо, Саня, хорошо! Хорошо! Пошли, пошли! Правильно, правильно, молодец! Сзади даем бить! Хорошо, Денис! Опасно, опасно было. Хорош, Денис, хорош. Поехали! Да, блядь! Чего? Опа. О, поехали, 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 поехали. Блин. Как прям, спасибо, спасибо. Ребята, в воротах прям стоят. Еще! Держи! Опасно. Ну под него! Ваня, Ваня, Ваня. Ваня. Вынес! Ваня, Ваня, продолжи! Сразу на восемь! На мяч смотрим!
Реально лучший! Добро! Я говорю, типа, ему, а что это? Ты ему на один раз, второй раз помолчал. Он сказал, не, подожди. Трус! А ты играешь? Ты играешь? Что, не видно? Ну! Очень. Чуть не забили гол. Команда активно Хорош! Никит, хорош, Никит. И гол. Блокируй удар! Руки не опускайте!